Добрый день, господа клиенты, товарищи таксисты. Всегда завидел тем людям, которые способны вот так спать. Такая ситуация, не могу разбудить клиента. Уже приехал на адрес, а человек и храпит, и не просыпается. Есть два варианта. Сначала шуточные варианты. Пшикнуть антисептиком в лицо. Вот так. Делать мы этого не будем. Или же засунем бумажку между ног и подожгем. Это тоже не подходит. Поэтому будем испытывать классические варианты. Итак, предупредим о приезде, как это делают на ЖД вокзале. Мы на данный момент находимся в Усатово, улица. Не будем говорить, какую улицу. Начинаем. Добрый день. Поезд Одесса-Усатово прибыл на первый путь от перрона. Не помогает. Включить громкую музыку. А может быть, человек находится в тяжелой стадии сна. Тоже нельзя. Что же делать? Попробуем чуть-чуть толкнуть. Попробуем. Главное, чтобы не брыкнулись. Вся еще сложность ситуации в том, что женщина ехала с цветами и так накрылась цветами и лежит. Очень опасная картина. Пробуем сильнее. Женщина? Ой, Конечная. хорошо. У вас только здесь цветок. Цветов у вас здесь. Они что, размножаются? Который? Вот эти корнями размножаются? Ну, конечно. Улица ваша. Посмотрите внимательно. Ваша, да? Да. Пожалуйста. Все готово. Ужас. Какая, оказывается, нехорошая. Нехорошая вы, да? Ну да. Не, ну храпите вы красиво. Это ужас. Так красиво, аж прям можно записывать песни. Шторы поднимаются. Фу на меня. Ничего. Ужас. Да не переживайте. Чего вы переживаете? Так, все. Да, не забываем цветы, пожалуйста. Да-да-да. Извините. Ничего, все нормально, бывает. И проехались, и отдохнули. Вот опять. Извините, честное Ничего, слово. все нормально. Все хорошо. Спасибо. Вам спасибо. Пожалуйста. Ну а вы, господа подписчики, пишите, как вы будете своих клиентов. Не забывайте подписываться на канал Одесса таксует. И прибудет с вами сила. Пока.